Всем привет! Вот вам и мопеды, и мотоциклы, все что хотите, выбирайте, на любой вкус. Вот они наши красавички, эндурики, все. Берега знаю. Вот байки серьезно стоят уже, все мотали, контейнер. Инструмент, подвески, колеса, запчасти наши. Мотоцикл, который... Ну, а погрузчики. Еще. Вторые этажи, третьи этажи, офисы. Жесть. Днем тепло, ночью дубак. В общем, не просто тут. Книжка.